И что ж, друзья, всем привет, привет, с вами я была Сиси Бабами, посмотрите, на где Ну что ж, начинаем. Так, мне надо сейчас отойти. Так, хотя нет, мне не надо отходить даже. Я передумал. опять нажимаем, вот игра. Да. Начинается уже почти шара. Um, один, он, oh, я на этом... Что я стою? Что? Так, тут э, 13 игроков. Вообще, по сути, должно быть не 13, а 20. Ну, по сути. Как мне кажется. Так, быстро одеваемся. Извините еще раз за звуки. Так. Не надо дизлайк ставить сразу. Я же стирался ради вас. Если я проиграю... Это, как бы, ну, будет плохо и обидно. Да, обидно и плохо. Обидно. Об, об, обида. А, а, так скажем, обида. Почти попал. Почти. Так, строимся в этом учёчку. Вот того замучил, я это замучу. Если, конечно, я смогу. Вата их... Бич, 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 бич. Охренеть, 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 охренеть. Я его слил. Как? Я... Как? Это так. Я... Я, Я вообще... Короче, быстро ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал. А с вами играет сейчас Блэкс. На данный момент... А! А! Что ты подбираешь? Что ты подбираешь, чувак? Ты не в те времена начал подбирать, и я его успел эм, убить. Да. Сейчас это быстро все сожг, сожгем Да. Как по сути говорится, сожжем или сжиг... сжигать. Короче, забьем на это слово. Так, там я видел, какой-то был круче я, я, видел вам, друзья, я вам вот видел. То, что у нас тут э, хороший грудак попался. Так, 6 игроков это не... Все. Все. Все, я проф. Я пошел на следующие острова и буду их просто скидывать. Просто скидывать. Вот и щит. Вы это видели? <laughs> <laughs> я постоянно мечтал эту штуку, а, как бы проверить. Так, что у нас тут на данный момент? Я сейчас туда хочу телепортироваться. Ну, тот чувак постольку то, что ну, в такое время ну, все. У меня два этих. Так, давайте попробуем его. Туда телепортироваться и попробуем скинуть. <laughs> Чувак, думает на этот момент, то что я читер. Нет, дорогие друзья, я не читер. И я ну, могу даже поотвечать. Я сейчас честно, Ну как бы, игра. Видим, на что у нас отдача. Какая отдача, да, сильно очень. Вот почему я и взял именно это. Так, давайте туда телепортируемся. Из мата Фака Бич я его успел перекинуть. И постольку, что он выжил. Я его сейчас кину, я его сейчас кину, дорогие друзья. Я его сейчас кину. Фу, я испугался. То, что он меня уже убьет. Фух. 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 Как я испугался. Как я испугался. пугалка, блин. Так, там еще один чувак. Иди теперь в жопу. Все? Все, что ли? Ну, дорогие друзья, поставьте лайк этому видео. Ролик уточняет. Подпишитесь на мой канал, если мы сейчас еще будем вторую игру играть. Ну, вы не представляете, как я их сливал, я просто на центр к чувачку просрался. Ну, вы сами это все видео видели, можете промотать. Ну, поставьте лайк за этот ну, выигрыш, и я постараюсь и этот выиграть. Так, 3, 2, 1. Если я сразу... Ну, мне попадется такая фишка. Ну, не фишка, а фишка, блин. Слайм такой. Вообще, по сути, в Майнкрафте так и должны были создать, что именно вот так вот будет слайм откидывать, именно зачарованный сразу. А, ну, короче, плохо, чтобы был какой-то там босс сражаться было с ним за это и как бы яйцо ну, Короче, я думаю, вы поняли. Так, сейчас по-быстрому я попробую построиться к на центр. Именно центр. И э, что у нас тут попалось? У нас тут э, все плохое попалось. И давайте попробуем скинуть того чувачка. Оу, oh, щит. Ладно, дорогие друзья, с кем не бывает. Но я и так выиграл одну игру. Подпишитесь на мой канал, поставьте лайк. А с вами был Блэкс. Подписываемся на мой канал, ставьте пальцы. Ну, поставьте, пожалуйста, за это лайк. Я очень старался. Ладно, всем удачи, всем пока-пока, до новых встреч. Я имею в виду. Ладно, пока-пока.